Всем добрый день, высокоуважаемые любители скутер-прома. Сегодня в рубрике, ребят, вот как после дураков, я прям реально говорю, потому что после дураков, как после дураков переделывать двигатель. Вот, например, сейчас мне нужно, сейчас речь идет не о двигателе, а о выхлопной системе, но все равно здесь все запитано. Здесь, если один узел работает неправильно, другой узел выходит из строя. И тянет за собой третий, четвертый, пока не рассыпется двигатель. В общем, вот как мне узнать, что они здесь сделали? Мне нужно это все срезать. Сначала сточить, потом вскрыть это все, посмотреть, что там, хорошо ли там все в порядке внутри или нет. Что они здесь хотели сделать в новой выхлопной. Она не старая, это китайская выхлопная, она уже купленная, она не могла забиться за короткий промежуток времени. Что они здесь сделали, вот интересно. И вообще они, может, вытрусили ее. Зачем они туда полезли? В общем, всем удачи и до встречи.